неинфекционные. Инфекционные это вот как раз вот эти все возбудители, а неинфекционные это аллергены или токсины какие-то. Аллергены это понятно, что может быть это домашняя пыль какая-то или шерсть животных, а токсические еще, кроме этого, бывает, что ребенок часто бывает находится в каких-то прокуренном помещении или какие-то токсические вещества на них воздействуют, химические. Поэтому... Или выброс, да, Светлана Владимировна, какой-нибудь, где-нибудь из какого-нибудь заводика? Если какие-то химические, выбросы такие, химические заводы, да, там выбрасывают какие-то выбросы химические. Вот. И аллергические это бывает чаще у детей, у которых там имеется диатез, там атопические дерматиты или пищевая какая-то аллергия. Да. И надо сказать еще про глистные инвазии. То есть, по большому счету, глисты, они, конечно, не приживаются в легких, но они проходят через легкие в своем процессе развития. То есть, да, особенно аскариды проходят через легкие. Да, и это тоже вызывает, вот как раз вот этот этап, он вызывает серьезный кашель. То есть организм пытается как-то освободиться от этих паразитов. И это может быть очень хорошим таким сигналом для родителей. Ну и потом они аллергизируют, да, ведь, коллеги? Да. Я хочу еще в дополнение к Светлане сказать о том, что мы на кафедре разбирались со студентами и с молодыми врачами схему одну, как раз вот по ощелачиванию, закислению среды. Я хочу представить ее